на стороне которой был сам Зевс. Почти вся торговая и промысловая жизнь греков зависела от моря, поэтому Посейдону регулярно приносили богатые жертвы, бросая их прямо в воду. Третий бог, Аид, бог подземного царства, был могущественным и влиятельным божеством и даровал грекам плодородие и богатство. Жену ему пришлось похищать, потому что никто из богинь не хотел спускаться в подземное царство. У Аида была дочь Макария, богиня блаженной смерти. Известно всего об одном храме богу мертвых, где только раз в год приносили жертвы черных быков. Следующий бог у нас Афина, богиня мудрости, закона и порядка. Родилась Афина весьма интересно. Однажды Зевсу было плохо от сильной головной боли. Чтобы обеспечить его страдания, бог Гефест ударил его по голове топором. При ударе образовались раны, из которой появились дева в доспехах и с копьем. Она стала главной помощницей своего отца Зевса. Богиня покровительствовала воинам и героям, но исключительно только тем, кто разумно распоряжался своей силой. Арес, бог яростной войны, убийства, кровавой резни на поле боя, был сыном Геры и Зевса. Он обожал войну только ради самой войны и схватку ради схватки. Для него было совсем не важно, из-за чего разгорелась война. Он любил бряцание оружия, запах крови и гибель бойцов. Зачастую свою силу использовал для того, чтобы сеять убийство и рознь. Зато Зевс не любил его. Гефест, бог кузнечного дела, ремесел и огня, являлся сыном Зевса и Геры, был очень храбрым богом. Матери Гере был неприятен некрасивый и больной младенец, поэтому она бросила его с Олимпа. Гефест упал в море, где его подобрала Фетида. Для греков Гефест олицетворял умного и доброго бога, помогающего всем, кто к нему обратится, чтобы проучить свою мать. Гефест выковал для нее золотой трон. Когда Гера сел в него, на ее руках и ногах замкнулись путы, которые никто из богов не мог расковать. Несмотря на все уговоры, Гефест не желал идти на Олимп, чтобы освободить мать Геру. Его сумел привести только Дионис. После освобождения Гера признала своего сына. Гефест являлся единственным богом, постоянно занятой работой. Он кует молнии для отца Зевса, волшебные предметы, доспехи и оружие. Деметра, богиня плодородия и земледелия, имела прямую связь с миром мертвых. После похищения Аидом ее Зевсом дочери Персефоны, Деметра впала в траур и депрессию. В это время на земле воцарилась вечная зима. Люди тысячами умирали от голода и холода. Тогда Зевс потребовал, чтобы Персефона проводила с Аидом только 1/3 года, а на 2/3 возвращалась к матери. Считается, что именно Деметра давала плодородность растениям, животным и людям и обучала людей земледелию. Афродита, богиня любви и красоты, которая появилась на земле интересным образом, а именно Кронос бросил детородный орган своего отца в море. Но поскольку Уран был очень плодовит, из образовавшейся мокрой морской пены вышла прекрасная Афродита. Одним из главных ее атрибутов был пояс, который делал прекрасную любую женщину. Из-за переменчивого нрава Афродиты многие пострадали от ее чар. Мстительная богиня могла жестоко карать тех, кто ее обижал и отвергал ее дары. Гермес, бог торговли, богатства, воровства и ловкости, был сыном Зевса, нимфы Майи. Как все дети Зевса, он с рождения демонстрировал свои удивительные способности и ловкость. К примеру, в первый же день после своего появления на свет научился играть